Алексей, поздравляю команду с победой. Ну, программа минимум выполнена. По итогам группового этапа команда выходит в так называемый золотой плей-офф. Как считаете, сегодня команда заслужила эту победу или нет? Конечно, заслужила. Все ребята очень сильно старались, все молодцы. Я готов лично каждого от себя поздравить с этой победой. И наш коллектив вообще очень слаженная сегодня игра была. Все получалось. Все было здорово. Очень рад и результатами. Можете назвать команду вашу дисциплинированной, поскольку у многих команд на этом групповом этапе были проблемы с посещаемостью, из-за этого они теряли очки, а вот вы стабильно выступали, стабильно набирали их и в итоге забрались вот на данный момент на первое место. Ну, это, конечно, результаты дисциплины, подготовки к турниру, к самому, предварительно мы еще задолго до турнира вместе все, там в группе скомпоновались все. Были там обсуждения по поводу игроков и по поводу игры. И результаты показали то, что посещаемость у нас 100%. Игры не пропускаем, замены всегда присутствуют. Ну и все-таки мне удалось перед матчем побеседовать с вашими игроками, и они говорили, что сегодня кого-то не досчитаетесь, кто-то не приедет, и поэтому за результат опасались. А не подскажете, кого конкретно ожидали еще и кто не смог приехать сегодня? Ну, не приехал Сергей, Артем, ребята тоже, которые постоянно присутствуют на матчах. В принципе, они бы только укрепили игру, но и без них мы показали хороший результат, поэтому своими силами сможем дальше двигаться. Готовы к плей-оффу, всегда готовы ко всему везде. Ну хорошо, тогда перейдем к плей-офф. Вот много команд высшей лиги борются за победу в золотом плей-офф. Но вот с кем бы хотели встретиться в следующем раунде? Да с кем бы не встретились на самом деле. Не важно совершенно. Вообще совершенно не важно. Всегда готовы ко всем соперникам, ко всем оппонентам. Ну, если ко всем мы с уважением относимся, поэтому будем готовиться к каждому матчу, к каждому противнику с максимальной выдачей и слаженной игрой. А принципиальных никаких противостояний нет? Может, личные счеты какие-то? Нет, никаких личных счетов. Единственное, что Плюшкин-Мансарда, мы их так и не смогли одолеть. Хотелось бы все-таки преодолеть их и эти команды. Это не сказал бы, что большой барьер для нас. Можно было выигрывать, но могли и проиграть. Сильнее всего оказались в Плюшкин, конечно, с ним было сложнее играть. Хочется их выиграть, естественно.